Вот начинается. Все, она стоит неподвижно, нормально все. Даже я не знаю, что за стук подозрительный какой-то непонятный. Вот пошел громче, еще громче пошел, еще громче пошел, даже слышно. Обороты начинает набирать. Вот, слышно даже. Во. Все четко работает. Вот, стоит ровно, все без проблем. Даже рука не дергается. Осталась 1 минута. Ничего не мешает, смотрите. Все отлично. Ни здесь, ни здесь. Нигде не задевает. Вот даже показывает промежность везде. Такой стук не должен быть. Я думаю, вы сами поймете. У меня соседи всех подымет. Даже она не прыгает, ничего, а просто стучит внутри. Что-то в ней внутри стучит. Если я ее ночью оставлю, у меня соседи сбегутся и вызовут полицию точно. Обычное белье крутится, все. Вот сегодня взяли машинку у вас. Все отжало, скорее всего. Ну все, надеюсь, стук услышали. Все.